Здравствуйте! Приветствую вас на моем канале. В сезон простуд многие люди на протяжении долгого времени не могут справиться с кашлем. Но есть прекрасный народный рецепт, который поможет справиться с кашлем за считанные дни. Рецепт очень прост. Для приготовления смеси вам понадобится лимон, мед и медицинский глицерин. Приготовление. Лимон тщательно промываем и ошпариваем кипятком. Затем даем остыть, после чего просто выдавливаем с него сок и выливаем в емкость объемом 250 мл. Далее нужно добавить к лимонному соку 2 столовых ложки медицинского глицерина. Перемешать и добавить меда объемом до верха емкости. Мед должен быть жидкий. Еще раз тщательно перемешиваем и даем настояться в течение 2-4 часов. Такой состав подходит для лечения как взрослых, так и детей. Разовая доза для взрослого человека составляет 1 столовую ложку, а для ребенка чайная ложка. Принимать эту смесь от кашля нужно на пустой желудок за 20-30 минут до еды или через 2 часа после еды. При сильном кашле лечебный состав принимают до 5-7 раз в день. При остаточном кашле после простуды принимают смесь 3 раза в день. Этот рецепт обладает тройным воздействием на организм. Лимон насыщает организм витамином С. Витамин С является сильнейшим антиоксидантом и помогает усилить иммунитет. Мед обладает антибактериальным и антивирусным эффектом. Глицерин смягчает и увлажняет воспаленные ткани горла. Также глицерин обладает антисептическими свойствами. Противопоказан состав при обострении заболеваний желудочно-кишечного тракта, при наличии аллергии на компоненты состава. Противопоказан также состав тем, у кого есть камни в желчном пузыре, так как лимон обладает желчегонным эффектом и может спровоцировать движение камней. Итак, сегодня вы узнали, а может быть просто вспомнили прекрасный народный рецепт для борьбы с кашлем. Ну а на сегодня это все. Подписывайтесь на канал и жмите колокольчик, чтобы получать уведомления о новых роликах на канале. Добавляйте это видео в плейлисты и делитесь в соцсетях. До следующих встреч. Пока!